У нас еще день до прихода льда. Да! Краб! Вот так. Выглядит хорошо. Я хочу, чтобы они все были такими. Поехали. Да! 630. То, что нужно. Черт, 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 черт. А вон еще одна льдина прямо за той. Это не то, что нам нужно. Я ждал эти льдины только завтра утром. Думал, у нас есть время. Нам грозит опасность.